Привет. Прошлой зимой столкнулся с такой проблемой. Какой-то непонятный пластиковый стук сзади. Как будто гайка в стакане вот брякает. Вот, в общем, всю подвеску там передраконил. Вот, ничего. Звук не уходил никуда. Вот. В итоге, в общем, товарищ мне подсказал. Здесь вот находится подушка, опора стойки. Вот. И у меня вот этот вот шток, он лежал здесь вот сбоку, прямо на краю вот этого вот отверстия. Вот, значит, друг сел за руль, мы поехали. Вот, и я отверткой отвел вот этот вот шток. Вот, и стук пропал. Вот, то есть там подушка рвется вот здесь вот, которая находится. Вот, в общем, стойку вытащил. Не получилось у меня открутить вот эту гайку. Вот, пришлось распилил болгаркой. В общем, ну, пришлось стойку поменять. Вот, потому что так закисло все конкретно. Вот, ну, в принципе, стойка мертвая была. Поменял в паре сразу. Там умерли обе. Так что вот такие дела.